Кашель пройдет за одну ночь. Так писали в методичках фельдшерских пунктов Советского Союза, когда речь шла о сухом, надсадном кашле без осложнений. В отчетах 1950-х годов отмечали, если вовремя смягчить слизистую и снять спазм, организм быстро переходит к восстановлению. Поэтому применяли теплый обволакивающий состав. Смешивали мед, одно яйцо и небольшой кусочек сливочного масла до однородной массы. Добавляли 1 чайную ложку соды и снова тщательно перемешивали. Полученную смесь вводили